Так, где я еще была? Давай. Всем привет, с вами Катя Вандер. И сегодня, как и обещала, расскажу вам про свои топ-5 конференций. Прежде всего, это, конечно, ESVI, на которой мы были в этом году, в 2017, а также мы еще были на ней в 2015 году. На втором месте это ESVIP, вот я сейчас в этой футболочке, которую мне подарили в прошлом году, да, 2018. На третьем месте идет Гристуф, а больше я нигде не была. Как я скажу, это 5, если я только на 3 была. Следующая конференция это SKIM. Ну и, конечно же, эту пятерочку моих фаворитов замыкает ISFIT. А теперь подробнее о каждой конференции и в целом о той организации, которая их всех связывает. Эта организация называется SOURCE. Student Organizing Conferences Everywhere. Вот здесь вот перевод. Студенты организовывают конференции везде. Теперь расскажем о них всех подробнее. Все они проходят летом. Это отличное время, когда вы уже сдали все экзамены и можете отдохнуть, расслабиться, попутешествовать. И главное, сделать это недорого и с пользой. ESVI в Ilmenau в Германии. Гристуф это также в Германии, но в городе Грайсфальд на севере Германии. ESVIP это конференция in Belgrade, конференция в Белграде в Сербии. SKIM это Student Conference in Maribor, то есть в городе Марибор, Словения. И ISFIT это в городе Тронтхейм, что находится в Норвегии. То есть помимо моего топ-5 существует еще несколько. ISVINT в Тимишоаре, это Румыния. Они примерно проходят в одно время так, что вы можете прям со скима поехать на ISVIP и затем на ISVINT. Важное замечание, ISFIT проходит зимой, единственная конференция из SOURCE, которая проходит зимой, в конце января. А также к этим конференциям последний год добавились еще две, в Пакистане ISVIP и в Тунисе ISFIT. Вам потребуется внести... Почему эти конференции бюджетные? Потому что питание и проживание бесплатно, а также развлекательная и образовательная программа. В некоторых конференциях вам даже вернут деньги. Например, на Гристуфе у нас был рефанд в 2017 году 50 евро. Словения. Некоторые конференции требуют взноса. Например, в Сербии, в Словении взнос составляет больше 100 евро, но не больше 150. Если вы посчитаете, это все равно очень выгодно, потому что вам все предоставляют, у вас все целый день наполнен мероприятиями. Вас кормят, вас развлекают, возят на экскурсии. Такой бюджетный туризм, да еще и при этом вы учите новое, встречаете друзей со всего мира. Это не то, что дешево, это бесценно, честное слово. Мы приготовили для вас изюминку. Сегодняшний спонсор нашей программы, который предоставил нам этот микрофон, который предоставил нам этого прекрасного мужчину Гомера, у нас в гостях. Это участник конференции Гристуф, ISVIP, ISVI, автор гимна ISVIP 2018, автор неофициального гимна фестиваля молодежи в Сочи 2017 года Кирилл Герасимов. Встречаем его, встречаем. I believe I can fly, I believe I can touch the sky. А звук не записывается? Да. Ладно, давай. Кажется, камера плохо. Нет, не покидай. Вау! Как я здесь оказался? Спасибо, Катя, что позвала меня на свое диванное шоу. О чем будем говорить? Как я здесь оказалась? Привет! Опять. Давай.
Кирилл, Да. расскажи нам о своем опыте. Какая конференция была твоей первой? Моей первой конференцией был ISWI в 2016 году. И на самом деле для меня это была самая лучшая, но в то же время самая ужасная конференция. Объясню почему. У меня был очень плохой уровень английского. Я пришел туда на уровне beginner, и у меня была большая проблема, я не мог ни с кем взаимодействовать, потому что ко мне подходили ребята, подходило много студентов, тимлидеров, все хотели со мной пообщаться, узнать что-то новое обо мне, а я не мог ни сказать ни слова, потому что я просто не знал, как это сделать. И, наверное, это была одна из самых стрессовых ситуаций за весь опыт моих конференций, но благодаря этой конференции я смог поставить себе разговорный английский, и сейчас нет никаких проблем для того, чтобы я взаимодействовал с студентами. Ну а так, это, конечно же, огромное количество впечатлений, ярких впечатлений. Рушатся в голове все стереотипы по поводу людей, по поводу наций, по поводу того, как люди живут в других странах, и для меня это был очень классный опыт. Какой еще вопрос задать? А, Ты вот сейчас сказал, что ты посетил Сербию, а где ты еще был? Я не так много конференций посетил, я был в Сербии, я был в Германии на 2 конференциях, я был на Гристуфе и я был на ISWI. Также в Германии я был на одной программе обмена по Erasmus+, но я думаю, о ней вы расскажете позже, сегодня у нас программа, посвященная Source. Ну, не знаю, наверное, это не считается, но мимолетом в гости мы заезжали 1 раз в Румынию, в Тимишоару на ISWINT. Посмотрели на то, как там люди тусуются, и поехали путешествовать дальше из Румынии, по-моему, мы поехали в Украину. И какая больше всего тебе понравилась? Ну, на самом деле сложно сказать, какая больше всего понравилась, какая меньше, потому что от каждой конференции ты получаешь что-то свое. Например, как я уже сказал, первая конференция в Сербии поставила мне язык, то есть я смог взаимодействовать с англоговорящими людьми. После этого у меня был опыт в Германии. Там я посмотрел на менталитет людей, познакомился с другом. Теперь у меня есть там друг, и мы к нему часто ездим в гости, он к нам, кстати, тоже ездит. После этого мой второй раз на ISWI, он получился таким очень творческим, и я смог написать, как ты уже похвасталась заранее, что я смог написать гимн для этого фестиваля и раскрыться уже творчески. Поэтому, знаешь, не могу выделить какой-то отдельный и сказать, что вот этот фестиваль был лучше всех, потому что в каждом была какая-то изюминка, в каждом было что-то, что очень понравилось. Расскажи нам, какой у тебя был воркшоп. Или какие воркшопы, может быть, ты разные выбирал? На самом деле я всегда выбираю один воркшоп, но мне кажется, если в следующий раз я поеду, то я выберу другой. Я ездил на музыкальные воркшопы, потому что сам я занимаюсь музыкой. И, кстати говоря, несмотря на то, что я всегда выбирал музыкальный воркшоп, каждый раз он истолковывался по-новому. Даже в Сербии я был в 16-18 году, и если в 16 году у нас была больше такая вокальная практика, то в 18 году у нас был мюзикл. Мы ставили театральную постановку, где также пели, сочиняли песни, танцевали и так далее. В Германии, например, на Гристуфе мы вообще занимались саунд-продюсированием, это моя тема. То есть мы изучали какие-то азы звукорежиссуры, смотрели, как устроена песня, какие технологии или комбинации можно применять. И на самом деле очень многого почерпнул из каждой конференции. Музыкальный воркшоп рулит. Ребята сейчас сидят и думают, подавать ли мне на конференцию, и вдруг я не пройду, и у них куча страхов, череда мыслей. И что бы ты им посоветовал? На самом деле, единственное, что могу посоветовать, это бороться со своими страхами и выходить из своей зоны комфорта, потому что именно в такие моменты и происходит твое развитие. Я не знал английского языка, знал его на уровне базовых London is the capital of Great Britain, и все, и больше я правда не мог не сказать что-то другого, но сейчас я могу общаться с иностранцами, и для меня это большой плюс, для меня как открылась новая вселенная, новый мир, и это очень здорово. Бояться никогда не нужно, даже если вы совершили ошибку или, например, вас не взяли на тот или иной фестиваль, у меня было такое, я подавал несколько раз на фестивали и меня не брали. Либо я написал плохое мотивационное эссе, либо я плохо заявил себя на скайп-интервью. В любом случае, мне показали на мои слабые стороны, потом я работал над ними, улучшал их, и в дальнейшем это опять же приводило к моему развитию, поэтому бояться никогда ничего не нужно.
Нужно верить в себя и учить английский язык. Это все, что вам нужно для того, чтобы побывать на этих конференциях. А так, это незабываемый опыт, обязательно всем советую. После этих конференций вы не сможете стать другими. Прежними, да? После этих конференций, да, вы уже не будете такими, как были прежде. Как были прежде, да. Катя Вандер. Ну и последний вопрос. Расскажи нам, как же ты узнал о первой своей конференции? На самом деле, о своей первой конференции я узнал так же, как наши зрители сейчас впервые, те, кто не знал о них, те, кто слышит впервые об этих конференциях, они узнают это от Катерины Вандер. Также и я когда-то узнал об этих конференциях от Кати. Это был 16-й год. Я просто на самом деле ей завидовал, почему она ездит путешествовать, участвует в конференциях, у нее много иностранных друзей, и я думал, почему я хуже. Ну и в общем, спросил у нее несколько советов, и теперь мы гоняем на эти конференции вместе. Кирилл, спасибо, что посетил нас. Спасибо тебе за спонсорство в виде микрофона и прекрасного нашего гаммера. Оторвал от сердца, на самом деле. Спасибо тебе большое и до новых встреч. Пока-пока. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и ждите новых видео. С вами была Катя Вандер. Пока! Катя Вандер.